Неся крестом поверх долин вершины грез. Ты травы завязал узлом и вплел в них прядь моих волос. Ты слал в чужие сны то сумасшедшие видения страны, где дни светлы от света звезд. Господином гор. Давай я тебе играю сейчас это. Находимся на водопаде на высоте 2000 метров. Далеко река Белуха, гора Белуха. Перевал пройду. Река Текелю. Текелю? Текелю.